Всем привет! В этом видео я хочу показать, как правильно выключать виртуальную машину QEMU после установки или после того, как пробросили какие-то устройства в виртуальную машину. Здесь у меня проброшена для примера флешка с Triskill 11. Я просто ее для примера пробросил. Какие действия нужно делать при выключении виртуальной машины, если проброшены какие-то флешки или устройства, а также при первом запуске после установки, когда вот здесь появится надпись «Продолжить изучать Triskill 11» или «Перезагрузить». Прежде чем перезагружать, нужно выполнить такое действие. Зайти в меню «Вид», «Вид», «Подробности» и затем удалить все USB устройства. Они находятся вот в этом вот участке. Вот проброшенная флешка, я сейчас ее удалю. Вот здесь внизу пункт «Удалить». Она отключилась, а также если делали какие-то изменения в виртуальных сетях, в меню, то вот в этом меню нужно привести все в дефолтное состояние, то есть по дефолту для гипервизора. И скорее всего придется удалить добавленные сети. Если их добавляли, тогда будет все нормально. Сейчас я перезагружу виртуальную машину и покажу, что после удаления флешки все работает хорошо. Сейчас введу пароль. Вот все работает. Также покажу еще, как можно сделать полноэкранный вид, раз мы сейчас находимся в виртуальной машине. Меню «Вид», полноэкранный. Вот таким образом все настраивается. Конечно, я скажу, что полностью все настройки KVM я еще до сих пор не изучил, но я разобрался с этой проблемой, почему не запускается виртуальная машина после установки или после подключения дополнительных устройств в виде USB. С вами был Андрей. До новых встреч!